солнца должен быть, капитан. Ходовая часть судна сильно повреждена, а спасательный бот уничтожен. Так что нам по-любому не уплыть. Если окажется, что заражены, попытаемся взорвать реактор. После того, что произошло, смерть — это не страшно. На самом деле, мы и так уже все давным-давно мертвы. Мы не живем, не чувствуем и не любим. Мы никто. И сами лишили себя всего. По делу. Кто-то обязательно должен был успеть. Кому-то мог улыбнуться случай. Вот только на счастье ли? Может, в Москве или Петербурге кто и выжил, но связаться с ними никак не удавалось. После катастрофы что-то стало с радиоэфиром, и установить связь с другими городами никак не удавалось. В конце концов, Совет Старейшин постановил, что во всем мире людей, по крайней мере цивилизованных, не осталось. Новая реальность окончательно расправила свои крылья, и вопрос уже встал не о том, как других отыскать и вытащить, а как самим бы вслед за ними не отправиться в никуда.
Ничего, флотская выправка помогла удержаться. Не свихнуться с тоски и от ужаса, выкарабкаться как-то в черные первые недели. Кому война, а кому мать родна? Дымя безвкусными самокрутками, хмуро ворчали мужики на всхлипывающих жен. Всем привет, друзья! С вами Русское поле. Я тут потихоньку порыв ночь культивирую, ползаю. За бортом погодка не ахти, дождик идет моросящий, холодно. Так что добро пожаловать на борт летучего голландца. Поедем, поработайте со мной. Июня 0 часов 6 минут. Надо кофейку попить и перекусить. Гон длинный. Наверное, минут 7 в одну сторону. Скорость небольшая. Засыпаю моментом. Как засыпаю? Дрематься начинает. Днем особо не удалось поспать. Вот. Сейчас кофейку попьем, перекусим, будем дальше работать. Дождик так и брызжет, не перестает. В кабинке сколько у нас? 23. Тепло, хорошо, уютно. Езжу вон в метро, слушаю книжки. А что еще делать? Что делать, Инка, что делать? Сухари сушить. Интернета тут совсем нет. Сеть через раз берет. Радио надоело, музыка надоела. В последнее время езжу, аудиокниги слушаю. Ну ладно. Сейчас вот. Что это у нас есть-то? Греческая лепешка. Вчера просто в Греции был. Сегодня греческая лепешка будет. На ужин. Ну ладно, сейчас перекушу и учимся дальше. Я много езжу и наедаюсь молчанием досыта. Мне нравится быть вне адреса и вне доступа.
уже почти 4 часа утра. Красота. Воздух какой классный. Жаль, рассвет вам сегодня не покажу. Дождик не прекращается, капает. Так довольно пасмурно на улице. Но все равно эта вот утренняя атмосфера, она, конечно, ни с чем не сравнится. Все, мужики, 6:40. Рабочая смена на сегодня закончена. Пойду проверю агрегат на наличие неисправностей. Потру стекла, уберусь в кабине, соберу пожитки свои, добью кофе и буду ждать смену, когда привезут. Рад был снова с вами увидеться. Как обычно, всем мир, уважение, конец связи. Увидимся на просторах Ютуба и в группе ВКонтакте. С вами был Русское поле. Пока.